Привет, друзья! Как ваши дела? Надеюсь, что все отлично. Добро пожаловать на наш тест, посвященный животным Сибири. Хвойные сибирские леса на севере Азии – самый обширный лесной массив на Земле. Главные древесные породы в тайге – это лиственница, пихта и ель. Шишки этих деревьев – жизненно важный источник пищи для многих обитателей леса. Южнее тайги расположено озеро Байкал. Оно отделилось от Мирового океана миллионы лет назад, и многих из его обитателей не встретишь больше нигде. К северу от тайги раскинулась тундра, пустынная арктическая область с промерзшей землей. Насладитесь красотой живой природы. А прямо сейчас подпишитесь на наш канал Дом 49. Также мы запустили новый канал на Яндекс.Дзен и выложили тесты на сайте domtestов.ru. Итак, мы начинаем. Удачи!